Когда я сказал «потрогай немного травы», я не это имел в виду. Вау, это здорово. Только ты и я. И это огромная стена из мерзопакости, которую ты только что построила между нами. Иногда я удивляюсь, как это вкусно. Я могу помочь с этим. Слова, которые заканчиваются на «ка», такие милые. Типа «милашечка», «дурашечка», «печенюшечка». Жизнь по «ка». Не-а. Только что получил свои 6 часов сна. Как прошлой ночью или на этой неделе? Ответь мне. Я надеюсь, моя мама счастлива от того, что мы вместе. Она, должно быть, смотрит на нас снизу вверх и восхищается нашей радостью. Подожди, разве она не смотрела бы вниз с небес? Нет, она точно в аду.